Товарищи, всем привет! Всем моим зрителям! А у нас очередная тренировочная пробежка. Ой, тут такие эти машины быстрее ездят. Чокнутые. Вот не бегается им, да? Мы такие умные, только что с машины недавно сами встали. Короче, у нас очередная тренировка, мы бежим. 4-й километр уже бежим. Это наш парковский лес. Здесь хорошая асфальтная дорога, но мы половину дистанции по асфальту, половину по лесу бежим. Так, из плюсов у нас улучшился темп. Раньше мы бежали 8-20 где-то в среднем километр. Сейчас бежим 7-41. Вот. Так что есть надежда добежать наш первый полумарафон. Вот так. Самим капец, как интересно. Побежали сюда. Свежо бежать, да? А представляешь, если забег будет в жару, в итоге мы чокнемся. Смотрите, как зелено. Там, где мы будем бежать, там будет охрененно. Я надеюсь, лишь бы не жарко. И лишь бы не в горы, не в гору. Потому что мы не знаем местности. Мы здесь тоже бегаем. И по горкам, по небольшим. Время 30:49. 4.00 километров. 4 километра. Средний темп 7:42 на километр. Темп отрезка 8:27 на километр. Короче, у меня есть проблема. Это мое дыхание. Оно у меня сбивается. Я долго и много трачу время, чтобы его восстановить. И мне все время хочется перейти на шаг. Так что у меня есть слабое место, это мое дыхание. Но ничего. Главное, мы начали работать. А там все получится. Ну правда же. Кстати, столько людей бегает в лесу. Обалдеть. Мы уже половину пути сделали, 4 километра, скоро 8 будет, совсем чуть-чуть, главное не думать об этом. Наша самая большая горка, которую мы поднимаемся пешком. Там у нас спасательная станция есть, нас спасут, если что. Ого, побежал! Я пойду. Смелый, мышцы горят уже. В общем, круто. Ведь правду говорят, самое тяжелое — это начать. И так во всем. Вот сейчас ровно середина, 4 километра, ну уже 5-й запланированного пути. И вот ровно на половине приходит понимание, а не все и так тяжело. Входишь во вкус, входишь в темп, бежишь, ноющие мысли пытаешься не слушать. Ищешь в себе где-то там самое мотивирующее и позитивное. А они, зараза, эти мысли все равно ж крутятся вокруг. Но ничего, вопрос времени только и все. Солнце, чемпион. Чемпион.